Алексей, вы рассказываете, что вы такой белый, пушистый, нарядный, красивый. Вы э, только э, не говорите о том, что вы тушка, вы перевещик. Э, не говорите о, о своих изменениях, понимаете? Когда вы рассказываете, что вы стали Гречко, да, Виталий Гречко прославил действительно нашу Украину на весь мир, да. Но что представляете вы собой сейчас? Чем вы сейчас можете помочь людям? не то, что там... Да, я желаю площадку. от вас, я их желаю. Да. Почему вы этого не делаете? Почему вы сейчас реально не помогаете мне? Вы просто от одолжений, обещаний, и все. И вас нет. Дальше что? Мне не стыдно, когда глаза, понимаете? Вы тоже побоялись зайти в дом, а что же он людям не пришел туда? Да, Да. Кто вы? Не, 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 говорите, что вы. Да. Не, не говорите не неправду, которую вы несете постоянно, понимаете? Я плеваете. Я пришел сюда, чтобы послушать, о чем вы будете говорить именно мне в лицо. Да, услышал, услышал. Да. Серьезно? Да. Я бы хотел ответить на вопрос моего оппонента Александра Супруненко. Я хотел бы вам сказать, что я на самом деле был депутатом блока Юлии Тимошенко. И это не тяжело узнать, я это не скрываю. Я хотел бы сказать, что, к сожалению, сожалению блок Юлии Тимошенко с 2008-2009 года голосовал вместе с фракцией Леонида Черновецкого по многим земельным вопросам и по земельному Еребану. И именно поэтому, и именно поэтому я и мои коллеги вышли из блока Юлии Тимошенко, потому что там в руководстве, к сожалению, в руководстве блока был такой человек, как Богдан Губский, всем известный земельный магнат, и такой человек, как Семенога, которые вдвоем вместе с Черновецками делили землю. И было какое-то количество людей, которые были с этим не согласны и не хотели в этом жить. И я вам хочу сказать, что я единственный вы депутат, вы депутат вы из 129... Я хотел бы сказать, что я единственный депутат из депутатов Киевсовета, кого пригласил Виталий Кричко в себе в оппозиционную силу. Ни одному больше другому депутату депутат совета не было предложено прийти в оппозицию к Виталию Кричко и работать по гуманитарному направлению. Поэтому я могу абсолютно откровенно смотреть в глаза и вам, и вашим коллегам. Я скажу больше. Я знаю, к сожалению или к счастью, намного больше, чем те люди, которые стоят здесь вокруг. Я знаю, как вы, ваши коллеги, ваша семья, ваши бывшие родственники оборудовали Я знаю, вы как на каждой сессии вы вы миллиардами вы землю и квадратными километрами подвалы и первые этажи. И, конечно, у вас сейчас есть деньги для того, чтобы расставлять детские площадки. У меня этих денег нет. Более того, благодаря вам у меня ограбили офис. Благодаря вам у меня убрали машину, и благодаря вам каждый день угрожает моей семье. И я вместе с этим буду дальше до выборов ходить и агитировать за то, чтобы люди голосовали за новых. У нас была возможность, мы посмотрели. К сожалению, вы, как действующий депутат партии регионов, в парламенте Украины Вруди вас, я не конечно. Вруди вас, я ваша вина. Вы понимаете, что мы делаем? Да, вам за встречу. Я благодарен, что Александр э, после своей встречи посетил нас своим вниманием. Я на самом деле считаю Александра своим оппонентом. Я считаю, что у нас не может быть ничего с общего ни с партией регионов, ни с родственниками Черновецкого, ни с теми, кто правил Пиевом последние 6 лет. Я, я призываю всех жителей этого микрорайона голосовать своей головой. Я не могу заставить вас, я не могу принудить, как и он не может, поставить галочку за деньги или за просьбы. Это ваше право, и вы должны этим правом воспользоваться. Вы должны сами. Вы считаете правильным представлять наш с вами район и представлять наш с вами округ в Верховном Свете Украины. Большое вам спасибо, хорошего вам вечера. Ждем вас обязательно на парламентских выборах 28 октября 2012 года. Спасибо.